Все, последний тащим. В этом году остров был не сильно загрязнен, он был скорее затоплен, потому что вода поднялась высокая, и то, что в прошлом году было песчаным берегом, это все была река Обь. Берег очень небольшой, поэтому и мусора не очень много. 63 мешка мусора всего лишь. Для нас это очень мало. В прошлом году было 82 мешка мусора, это тоже было немного, но 63 это совсем мало. Было около 160 человек, 17 добровольческих объединений. Ну, а кто, если не мы? Нужно приходить, убираться, помогать природе. Сама земля себя не очистит. Вот уже в этом году гораздо было чище. В прошлый раз мы приезжали, на пристани были уже баки с мусором. Может быть, народ уже привык, что мы приезжаем каждый год и убираем этот остров. И, видимо, все отдыхающие увозят уже с собой. Вот это радует. В МУПСах наши давние операторы, во-первых, они отвечают за экомобиль, который принимает вторсырье при посадке на теплоход. Туда сдают макулатуру, использованные батарейки и крышечки. И, конечно же, вывоз мусора без МУПСаха невозможен. В МУПСах вывоз мусора. Сейчас именно в мусоровоз все носят мусорные мешки с тем, что привезли с острова. Расскажите, какие интересные находки были необычными? Ну, сегодня самыми необычными были признаны это видеокассета с мультфильмом «Ну, погоди», как она могла оказаться на острове, и фотолента, то, что уже считается раритетом. В этом году мы впервые собирали хлопчатобумажную ветошь. И видим, люди готовы нести ветошь, сдавать для того, чтобы в дальнейшем она была повторно использована.